Скидка против вас открытых криминальных прав и плачок? И все? Давайте считать. Первое, это по делу, связано с господином Рудыком. Помните эту историю, да? Второе, у меня были нелицеприятные разговоры с господином Гелитеем. И, насколько я знаю, он написал не одно заявление на меня в прокуратуру. Ну, о том, что я ему, например, угрожал. Третье, это господин Муженко, которому я тоже звонил, приходилось. Четвертый, господин Бочковский, которого уже нет. Да, он как-то решил в Днепропетровской области продать должность главного должность. Называется называются такими казуистическими названиями, МЧС, да. Ну, то есть должность по Днепропетровской часть. области вот МЧС, он ее как-то решил продать. Поэтому МЧС. мне ему пришлось объяснить, где его место. Потом Бланк был такой господин, начальник железной дороги, а до него был, как его фамилия, mm -hmm. ну, найдете фамилию, да-да, mm -hmm. такой парень веселый. Да, там тоже пришлось мне сурово поговорить, а, потому что поезда ездили из Донецка каждый день в Днепропетровск. 55 поездов. Каждый день. Да, там война идет. Потом был еще такой парень, который возглавлял Укрспирт. Он мне предлагал для фармакологических компаний, не компаний, а государственных этих фирм, <coughs> чтобы они закупали пшеничный спирт. А я ему пытался объяснить, что, вернее, не пшеничный, а миласно-буряковый. Я ему пытался объяснить, что миласно-буряковый спирт не льют в кровь. А в госпитале, там, где у нас лежало 2000 человек раненых, без ног, без рук, оставалось на два дня лекарств спиртосодержащих. Он меня гонял по всей стране, чтобы я покупал где-то спирт миласно-буряковый. Он даже не понимал, о чем речь. А этот спирт, который сертифицирован для Укрылики по, Укр, по системе Укрлики, да, он производится только на Житомирском спиртзаводе. Видите, сколько я знаю, я до этого столько не знал, честно. А вот, и оказывается, этот завод находится в ведении администрации президента. И это сволочь. Не хотела оставить печать на договор. Поэтому я ему объяснил, где он у меня будет находиться если он не поставит печать. Потому что на два дня у меня оставалось спиртосодержащих. А в госпитале я был каждый день. И в больнице Мечника. Вот так вот. вот сколько? Шесть? Семь? Не знаю. Шесть, шесть, шесть да. Шесть. Ну и там, не знаю, кто еще там. Величка такой был персонаж, Вилкула Ладружок, которого якобы кто-то выкрал, потом, оказалось, не выкрал, потом опять выкрал, потом оказался, что он баллотируется вместе со мной в Чернигове. А, по заказу господина Березенко. Вот и все. Нормальный набор. Джентльменский. Вы сами замовляли колись, в Вы серьезно сейчас это спрашиваете? Mm -hmm. Но ну, я вам серьезно говорю, нет. Я просто рассчитывала. Ну, Вы рассчитывали, что я скажу да? Да. Нет, я не ну... замовлял Я богобоязненный человек, я соблюдаю заповеди. Хотя есть такая заповедь в Ветхом Завете. Око за око, зуб за зуб. Просто у вас в там, где вы писали, что есть справа, про которые напишут в как истории. Ну, когда-нибудь, наверное, напишут. Я надеюсь, там. История штука ж справедливая, объективная, она оценивает, как есть, а не так, как нам хочется. мається на увазі те, що був достатньо могу по-украински, получается. да. Достаточный вклад для того, чтобы удержать страну, потому что тогда мы были одни, сам на сам.